Зашли на территорию музея истории Туапсе и обнаружили здесь вот такие вот пушки, якорь. Здесь целая экспозиция под открытым небом. Вот даже здесь есть дольмен. Так, ты услышал, да, меня? 14 индиго, вот посчитай. Ну, ты туда выйди. Да? Случайно узнали, что то ли сегодня, то ли на днях будет день города Туапсе. И по такому торжественному случаю на морском бульваре Туапсе включили танцующие фонтаны. До этого они работали, но работали в обычном режиме. А сегодня мы увидели, что обозначает танцующие фонтаны в Туапсе. Сегодня на улице дождь, гремит гром, и поэтому мы не поехали в город. А сегодня, кстати говоря, воскресенье, поэтому никаких процессов по сделке толком не идет. И чтобы скоротать свое время, мы решили прогуляться по окрестностям Кривенковской. Я все путаю, как правильно окончание сказать. И нашли шикарное место, очень красивое. Горная речушка протекает. Везде она довольно мелкая, но в одном месте мы нашли шикарную заводь, где, видимо, местные жители любят проводить свое время. Сейчас я вам ее покажу. Вода очень чистая, прозрачная. Здесь довольно глубоко, но этого на видео, наверное, не видно, потому что она настолько прозрачна, что видно дно. Очень подробно. 20, ну да, где-то 1,20 метра. Мой муж решил искупаться в ней. Ощутил впечатление, да, прилив бодрости. Водичка прохладная, но не ледяная. Да, купаться можно, я тоже зашла по колено. Водичка действительно очень хорошая. Но правда, вот кажется, что она спокойная, а на самом деле там очень сильное течение. Поэтому вот горные реки очень опасны. Тем самым, ну вот именно своей кажущейся безопасностью. Надо быть очень внимательным и аккуратным рядом с горными реками. Вот в этом месте она мелкая речушка, а вот здесь, благодаря вот этой вот заводи, которая сформировалась за счет упавших деревьев, вот образовалась вот такая вот ниша. И вот с той стороны тоже, видите, деревья. На самом деле я очень удивлена, потому что все знают, что здесь возможно наводнение. И вообще, как бы, все русла рек должны чиститься постоянно и проверяться на наличие таких вот засоров. Но, как видите, ничего не делается. И поэтому в любой момент возможно плачевные ситуации с наводнениями. Места здесь потрясающе красивые. И я вот как приезжий человек прям восхищаюсь местной природой.
Но, к сожалению, не все разделяют со мной этот восторг. И кто-то в такой прекрасной природе, в таких чудесных пейзажах устраивает вот такие вот свалки. Кто-то, видимо, здесь отдыхал и за собой мусор не соизволил убрать. Очень печально, прям очень печально мне. Как можно быть такими свиньями, чтобы вообще гадить в природе, да и вообще где-либо гадить, не убирать за собой. Вот посмотрите, какая красота. Здесь тоже очень глубоко, но, правда, на видео этого, наверное, не видно. Прям прозрачная водичка. Птички чирикают. Решили пройти вверх по течению этой реки. И обратите внимание на размытые берега. Как вы понимаете, в моменты, когда здесь уровень воды очень поднимается, вот она может, видимо, доходить вот до этих верхних границ с травой. Настолько все размыто здесь. Кажется небольшая, но действительно насколько коварно. Вот здесь, смотрите, все размыто. Корни дерева торчат. Все это размыто, подмыто водой. Здесь целая вот такая вот поляна вымытая. Гремит гром. Немножко моросит дождик. А мы любуемся природой Туапсинского района. Здесь поле мы обнаружили с воротами. Видимо, здесь играют в футбол. Правда, ворота только одни. И посмотрите, какой вид открывается на гору Индюк. Сегодня у нас непогода, но волею судьбы мы были вынуждены приехать из Кривенковской гостиницы в Туапсе, так как Билайн там, к сожалению, не ловит. А здесь, как вы видите, сегодня непогода, но очень сильно поливает, сильный ветер. Мы увидели, что очень много людей ходят в дождевичках. Мы спросили, где они приобрели, и побежали туда же покупать. Боже мой, здесь река уже по тротуару на Морском бульваре. Вот. Но деваться некуда. Мы постояли в магазине, попрятались и решили поснимать, все-таки походить для вас. Какие они тропические ливни, ну, субтропические ливни в Туапсе бывают. МЧС прислал возможность затопления. Громкоговорители в Туапсе, как вы приехали, вещали, что не выходите из домов, запаситесь питанием на 3 дня, едой, провизией, спрячьтесь на высоких этажах домов или зданий, не выходите вот на улицу, избегайте выездов куда-либо. Но, как говорю еще раз, мы были вынуждены сюда приехать. Деваться некуда, и заодно посмотрим, каково это, непогода здесь, в Туапсе. Здесь обычно всегда много народу. Сегодня, как видите, никого, соответственно. На море штормит. Давайте подойдем поближе. Правда, это, наверное, опасно.
О, сколько мусора повсплывало. Все из горных рек. Ух, смотрите, какие волны. Завораживает. Сейчас мы будем переходить здесь настоящую реку вброд. Прям какие-то водные процедуры. Поломанные ветки, реки на дорогах. Смотрите, даже крышу оторвало. Включили сирену. Угроза наводнения и смерча. Забор, смотрите, шатает как. Ух ты, смотрите, заплывает. Течет. Дорогу затопило. Мы пришли к реке Туапсе. Короче, мы идем домой, называется. Как вам такое? Просто жесть. Вот это море. Короче, дороги это теперь реки. Чапаем потихонечку. Идти нам еще далеко. Реально весело. Жесть. Просто жесть. Просто море. Все затоплено. Счастливая Светлана Сергеевна. По колено воды. Так и живем. Всем привет! После вчерашнего разгула стихии в Туапсинском районе и вообще по всему Черноморскому побережью, сегодня утром в гостинице у нас отрубили электричество, как следствие нету связи, скорее всего, подстанции. Нам прислали смс-ку, что да, авария на подстанции МТСовской. И даже воды с утра не было. То есть нам не умыться толком было ничего, телефон не разряжен, нам пришлось экстренно ехать в Туапсе, чтобы хотя бы зарядить телефон и быть на связи с внешним миром. У нас куча новостей, не очень приятных для нас, не очень радостных для наших детей, но может быть это и к лучшему. Время покажет. Обо всем поподробнее будет чуть дальше. Внимательно смотрите и узнаете много интересного о том, как проходят сделки с недвижимостью в Краснодарском крае и как не попасться на уловки мошенников. Решили посмотреть сегодня на реку Туапсе после вчерашнего ливня. Вы видели на видео момент ливня на Туапсе, на реке, а сейчас давайте посмотрим, что происходит здесь после ливня. Вдалеке, за вот тем мостом, были установлены боны, которые задерживали, видимо, всякие стоки с заводов. Боны, как вы видите, оторваны. И сейчас, я не знаю, заметно вам или нет, вот эти мазутные пятна, или какие тут масляные пятна по реке вытекают прямо в море.
И вот местами даже видны сгустки, видимо, нефти или чего-то какого-то, какой-то химии, непонятно чего. А здесь под мостом, я не стану туда лезть, там стволы деревьев, сорванных, видимо, из горных рек, с гор оттуда, принесенные сюда течением, потому что течение было очень бурное, вчера сильное. Но вот эта мазута прям, смотрите, очень обильно вытекает вся в море. Плавать в море сейчас я, конечно, никому бы не рекомендовала. Мало того, что из рек просто грязь принесло, так еще и вот эти вот пятна. Обычно здесь водичка такого зеленого цвета, а сейчас она, видите, какого грязная, коричневого. Вот такие последствия вчерашнего ливня. Сейчас решили выйти к морю, посмотреть, что там творится. И навстречу нам с пляжа идут люди, которые явно купались. Ну, слушайте, я бы не рискнула лезть в такую чачу. И, кстати говоря, вот сейчас идем, и вот на центральном пляже городском все посносилось. Сейчас я вам все это покажу. Смотрите, все поломано. Кучу мусора вынесла. Люди купаются. Но я бы, конечно, не рискнула в эту муть лезть. Вчера здесь, конечно, штормило ужасно. Вот, видите, убирают последствия. Ужас. Люди, куда вы лезете в море? Все поломано. Еще и дети в воду лезут. Стекло, бутылки, все вынесено на берег. Кучу мусора, пластика. Люди не стесняются сидеть в этой грязи. Железяки, гвозди. Как надо себя не уважать, чтобы сейчас лезть в воду? Работает техника, убирают последствия вчерашнего ливня.
Вернулись на мост через Туапсе. Здесь уже плывут прям настоящие нефтяные пятна. Можно прям добычу открывать. Запах стоит ужасный просто. А больше всего меня поразило, что на пляже мамаши разрешали своим маленьким детям купаться вот в этом. Волны, которые их засасывают прям в море. А они сидят, в телефон уставились, и им пофиг просто вообще. Вот такие бывают родители. Пришли сейчас на набережную посмотреть, что здесь происходит. Посмотрите, сколько мусора вынесло сюда. Вот и закончилась наша эпопея с попыткой купить дом на побережье Черного моря. Ну, либо поблизости от побережья. Мы уже были на финишной прямой, уже подобрали, на наш взгляд, неплохой вариант, на тогдашний вариант. Сделку я планировала провести через Дом Клик. Но так уж получилось, что менеджер Сбербанка, когда уже буквально считанные дни оставались до сделки, предложила мне юридическое сопровождение сделки. Я отказалась, потому что, в принципе, это не обязательно. На что она мне сказала: а вы уверены, что ваш продавец честен с вами? И что после продажи через год или через 2 он себя не обанкротит? Ну, я сначала была уверена, но потом все-таки крохи сомнения закрались. Я решила почитать про эту тему и посмотреть, попробивать хозяина по различным доступным в интернете бесплатным сервисам. И так уж получилось, что мы нашли не очень приятную для нас информацию о том, что у продавца было несколько судебных на него исков, о том, что он не оплачивал свои кредиты, у него задолженности. Причем потом эти дела были закрыты, так как, как обоснование было написано от судебного пристава, так как человек не платежеспособен, взять с него по сути нечего. А потом выяснилось, что даже у него прописки-то толком нету. Тот паспорт, который он предоставил с той пропиской, он, получается, недействителен, потому что год назад было судебное дело, его по суду за долги выселили из того места, где он прописан. Так что мы решили с этим делом не связываться, потому что, прочитав про банкротство, мы поняли, что действительно этот человек может подать через пару лет на банкротство. И по сути, по закону он будет прав, и я останусь без денег, буду выплачивать ипотеку и, соответственно, останусь без жилья, без недвижимости, которую я собиралась приобрести. Я так думаю, что мне лучше с этим не связываться, поэтому мы решили пока остановиться. По своим семейным делам нам срочно надо выезжать в Мурманск, поэтому в этом году, к сожалению, мы уже ничего не приобретем здесь. Но поиски я буду продолжать. Может быть, что-то зимой я найду интересное, что мне захочется рассмотреть к приобретению. Но сейчас я могу сделать такой вывод. Друзья, к сожалению, на данный момент, на моем личном опыте, я вам могу сказать, что на Черном море, на побережье очень сложно за недорого приобрести недвижимость.
Есть варианты на сайтах объявлений, вы можете их найти в интернете, разные варианты. Кажется, и приемлемая цена, и вроде и домик неплохой, но столько подводных камней, поэтому если вы будете рассматривать вариант покупки недвижимости здесь, обязательно все досконально изучайте. Изучайте по кадастровой карте, просите все вот эти кадастровые номера участков, домов, обязательно выписки все берите из Росреестра о том, что нет обременений на вот этой недвижимости. По возможности проверяйте владельцев, ну, попросите у них, может быть, какие-то документы, что они не являются банкротами и так далее. То есть очень много подводных камней, прежде чем браться за покупку вообще любой недвижимости, ознакомьтесь со всеми этими нюансами. Вы сэкономите свои нервы, время, ну и деньги, разумеется. Вот, и, кстати говоря, так получилось, что мы вот последний вот этот вариант, который мы уже хотели покупать, нам продавец навязал услуги риэлтора, в которых мы по сути не нуждались. Риэлтор, по сути, мне никакой помощи не оказал. Все, что он сделал, он загрузил документы продавца на сайт Домклика, хотя он, по сути, получается, предоставил услугу продавцу, а не мне, ведь продавец в своих интересах укладывал эти документы. Вот, и потом мне сказали, ну что, я готова, переводи мне деньги, 10 тысяч, за что? Я ей скинула договор предварительной купли-продажи, она даже не удосужилась его прочитать, ознакомиться с ним. Мне пришлось оплатить оценку недвижимости. Оценка была сделана с ошибками, риэлтор не посмотрела, не проверила. Я сама лично увидела ошибки, сообщила об этом риэлтору. Риэлтор мне сказал, что здесь такого, никаких проблем нету. Я вообще даже не смотрела эту оценку, потому что никому это не надо. Это так, для вида, по сути. Вот. Так что внимательно смотрите. Предоплату расскажи. Еще, да, вот про предоплату. Получается, когда мы выходили на сделку, мне владелец вот этой недвижки сказал, что, ну, будем делать через защищенный счет. То есть, как бы, получается, я перевожу деньги, вот какие вот у меня есть первоначальный взнос мой, оставшуюся сумму Сбербанк, ну, потому что я хотела брать ипотеку, оставшуюся сумму Сбербанк переводит на этот счет. Кстати говоря, только вот Сбербанк переводит только после того, как Росреестр меня уже зарегистрирует владельцем, и этот счет только тогда откроется, разблокируется для продавца. Был такой расклад, и буквально за день до сделки мне продавец говорит, давай 10% нет от стоимости. Там, 200 тысяч, условно говоря, 200-300 тысяч. Я говорю, ну, вроде как не было разговора об этом. Нет, ну ты что, это обычное дело, как бы, ну, все так делают, давай мне деньги, мне нужны для, там, своих дел, в общем. Ну, скажи, что он скажи, типа, это, почитай, говорит, договор. Да, мне риэлтор говорит, почитай, Света, договор. Я начинаю ей вслух читать договор, потому что она его сама не прочитала. И там вообще такого пункта нету, и там есть пункт, что действительно счет разблокируется для продавца только когда я стану владельцей этого участка с домом. Она, да как так, они не могли так сделать, Ну, я им позвоню, я с ними договорюсь, чтобы они договор переделали, потому что, и вообще уже нам надо не 200, а миллион нам давай. В день сделки мы расписочку тебе дадим, а оставшуюся сумму потом получим. Я говорю, да нет, что-то вообще как-то не то. Я позвонила менеджеру Домклика, на что мне менеджер Домклика сказал, мы на такое не пойдем, Сбербанк никогда не возьмет на себя такие угрозы, риски по сделке. Лишь через вот этот защищенный счет будут переводиться деньги продавцу. Ваши договоренности с продавцом нас не интересуют. Так что вот такие дела. Вот так вот на ходу меняются условия сделки, да, чуть ли не в последний момент. Про оценку я узнала, вот буквально мне сначала компостировали мозг, вот сейчас мы сделаем техпаспорт,
Потом после техпаспорта мы сделаем оценку, ты на себя берешь, Света, только расходы по оформлению ипотеки. Потом мне уже говорят: Света, оплачивай оценку, пока оценка будет пока оценщик не получит деньги, не будет оценки. Мне пришлось перевести деньги, и потом я увидела ошибки. Причем хозяин сначала говорил про энную сумму, что он договорится с оценщиком, а потом, оказывается, оценка чуть ли не на 1 миллион дороже становится по результату. Я прочитала просто в интернете много случаев, когда вот человек продает свою недвижимость меньше оценочной стоимости хотя бы на 500 тысяч, разница если будет, то есть вне пользу продавца, то через суд можно эту сделку признать незаконной, так как нарушены интересы продавца. А тем более, если он вдруг банкротится, то чуть ли не я еще и должна буду ему вернуть эту недостающую, то есть я буду без денег, которые он получит, я останусь с невыплаченной ипотекой, останусь без дома и еще должна буду разницу ему компенсировать. Поэтому мы взвесили все плюсы и минусы и решили, что, пожалуй, нет, лучше я потеряю деньги за оценку и за предварительный договор, чем я останусь еще и должна и без всего. Поэтому очень внимательно все просматривайте, прослеживайте. И желательно все-таки не доверяйте это другим людям, даже риэлторам, потому что не всегда, вот я говорю, я вот сама столкнулась с этой ситуацией, мне навязали услуги риэлторов, я не просила, я как бы не обращалась, это получается, продавец обратился к риэлтору, и потом мне говорят: Светочка, переводи мне деньги, я готова получить, хотя сделка еще не была оформлена. Она сказала: ну мы же уже как бы все сделали, я же загрузила документы, все, переводи мне деньги. Поэтому риэлтор не справился, на мой взгляд, вообще со своими обязанностями, да, она не посмотрела, не прочитала договор купли-продажи, хотя я его попросила, раз я ей должна платить деньги, да, она даже его не просмотрела. Она сама была в шоке от того, что там было написано, хотя там было написано в мою сторону очень, ну, как с моей стороны, очень грамотно, потому что, видите, они меня хотели вот так вот, чтобы я им заранее еще выплатила деньги под расписку. Она не проверила оценку, оценка была с ошибками, причем значительными, потому что там была, ну, во-первых, другая цена обозначена, стоимость вот эта оценочная, во-вторых, там, знаете, вот обычно пишут в документах сумму цифрой и в скобочках прописью. Вот сумма была цифрой, вот та, которую вот она поставила, а прописью сумма в скобочках была в 2 раза больше, а то и в 3 даже. В 2 раза, да, там буквально. Так что вот подумайте, все досконально сами проверяйте, изучайте, не ведитесь на то, что вам скажут: вот мы вам все сейчас с юридической точностью все проверим. Нет, сами проверяйте, никому не верьте, и будет вам тогда счастье. Вот. Ну а мы поиски свои, я еще раз повторюсь, не прекращаем. Я все-таки надеюсь, что найдется вот тот объект, который меня заинтересует. Но вот в этом году мы вынуждены уже уезжать отсюда, ну, без ключей, к сожалению. Ну, а может быть и к счастью, потому что все, что не делается, все к лучшему. Ну и как итог итога, я хочу сказать, что именно банк, по сути, меня защитил. Ну, то есть получилось, что он отнесся не пофигистически, я другого слова, да, более ответственно, нежели риэлтор, который попросил потом еще с меня деньги за неоказанные услуги. Если бы не вот эти вот неграмотные действия риэлтора, если бы не попросили в последний момент у меня этого 1 миллиона, о чем не было вообще оговорено с самого начала, если бы она точно проверяла все документы, может быть, сделка бы и совершилась. Так что, как ни странно, в данном случае, благодаря банку, благодаря хорошему менеджеру, которая мне попалась на Домклике, я не попала в мошенническую схему. Ну, не факт, что она бы свершилась, но мне кажется, что там очень сильно на то было похоже, что это мошенническая схема с целью остаться со своим домом и с денежками покупателя,
путем обанкрочивания или других каких-то мошеннических схем. В отдельных случаях до 5 лет можно ждать. Да. То есть вы не думаете, что год прошел и все нормально. Нет, там и до 5, а то и до 10 лет всякие бывают там. Можно и признаться, что я и невменяемый и так далее, так что внимательно ко всему относитесь. Кстати говоря, на Западе, я не думаю, что расписка, по-моему, на Западе есть такая практика, что с продавца просят справку о том, что вы не состоите на учете, не состоите на учете всяких этих диспансерах и так далее, что у вас нет никаких нарушений. Потому что если у вас есть какие-то, у продавца есть какие-то нарушения, есть такая большая вероятность, что сделку, признают недействительной. Поэтому крайне внимательно и осторожно. Вот мой вам совет. И все-таки перепроверяйте еще раз. Трижды, а то и 5 раз все проверьте и взвесьте все за и против. И вообще с вторичкой очень тяжело. В России, к сожалению, покупатель совершенно не защищен. Покупатель абсолютно не защищен. Поэтому очень большой геморрой, и реально проще, возможно, мы решили, что... Может быть, участок, и уже строить самим, потому что самое смешное, что продают сараи, а просят такие деньги. Я, конечно, понимаю, что они продают участки, но так вы хотя бы снимите этот свой сарай с учета, чтобы потом покупателю не мучиться с этим. Тем более, если покупатель хочет через ипотеку, сейчас, кстати говоря, вроде как можно брать ипотеку на земельный участок, но сарай вам никто не одобрит в ипотеку. Поэтому лучше все-таки, наверное, если вы продавец, снимите с учета свой этот аварийный дом, аварийное строение, чтобы у вас было больше шансов к его продаже. И как следствие покупателю будет проще приобрести данную недвижимость. Решили погулять немножко по Сочи. Вот смотрите, сколько в реке здесь деревьев намыло. Я так думаю, уже частично убрали, либо основная масса просто вымыта в море. Очень много гуляющего народу. Идем и поражаемся, что все здесь сделано для людей, не то что у нас. Даже все ступенечки прорезинены. Везде вместо асфальта плитка лежит. И вот мы идем и думаем, а почему в Мурманске так не сделать? Наконец-то мы дошли до туда, докуда хотели. Шли с аэропорта до Олимпийской деревни. Парков. Ребята, это было тяжко, но мы это сделали. Мы допехали до сюда. По-другому и не скажешь. Мы нашли лавочки, присели, сейчас немножко отдохнем, походим здесь и пойдем обратно в аэропорт ждать своего рейса, который, кстати, будет в 5 часов 40 минут ночи. 4 часа, и мы будем в Мурманске.
В общем, посмотрели на олимпийские объекты и выдвинулись в обратную сторону. Нам еще идти около 11 километров до аэропорта. Начинает потихонечку смеркаться. Надеюсь, все-таки до темноты успеем дойти. Почти пришли.